вот с таким моторчиком будем проверять систему зажигания. Есть ошибки, пропуски, воспламенения первый, третий, четвертый. Но машина на газе. Так что на газе владелец говорит, что чувствует подергивание. Подключил мотор-тестер. Сейчас проверю, правильно ли я его подключил. Настройку я выбираю свою. У меня тут есть настройка. Зажигание ДИС. Вот так вот. Сначала проверяю, какие сигналы идут на датчике коленвала, правильно ли иголочку подключил. Так, вижу, что на датчике коленвала нормальный сигнал. И датчик синхронизации все нормально. Датчик распредвала здесь нету, канал можно закрыть. Так, теперь стоп. Надо проверить полярность. У меня вот такие датчики ДИС самодельные. Перед проведением теста зажигания надо проверить полярность. Поэтому выбираю настройку новую, захожу в систему зажигания, проверка полярности. Запускаю режим осциллографа. Пуск. Вот у меня сейчас датчик синхронизации подключен на первый цилиндр. Вот он. Мы видим, что импульсы вниз смотрят, значит это отрицательная полярность. Значит, из датчика ДИС нужно подключить сюда отрицательно. Вот это у меня отрицательно. Вот сейчас только что газ включился. Теперь датчик синхронизации переставляю на второй цилиндр и смотрю, что тут. Ну, здесь тоже отрицательное. Значит, я случайно, но подключился правильно. Вот она, второй крокодильчик, тоже отрицательный на второй цилиндр. Но эти должны быть положительные, поэтому проверяем. Третий бронепровод. Импульсы кверху, значит положительные. У меня подключена прищепка красная, положительная. И четвертый цилиндр. Тоже импульсы кверху. Значит, на четвертый цилиндр тоже крокодильчик с положительным. Все, возвращаем датчик синхронизации на первый бронепровод. Высоковольтный провод. Будут замечания делать бронепровод. Значит, автомобиль у меня еще не прогрелся. Температура 48. Жду, пока прогреется. Так, здесь нажимаю стоп. Выбираю новый тест. Выбираю свою настройку. Эффективность работы цилиндров. И ДИС. Сразу отключу третий канал, потому что у меня нет датчика распредвала. Еще раз проверю, идут ли сигналы, включая осциллограф. Вот все сигналы идут. 100. В общем, прогрею еще немножко двигатель. И продолжу. Так, почему пропуски идут? Вот у нас сканер. Я еще ошибки не сбрасывал. Вот ошибки. Здесь есть ошибки 301, 303, 304. То есть пропуски воспламенения в 3 цилиндрах. Я не исключаю, что они там по всем цилиндрам общие. Просто один еще не зафиксированный. И в 3 цилиндре у нас даже доходило до запрета топливоподачи. Ну и ошибка датчик переключения давления массы. Часто можно увидеть эту ошибку на грамм. В общем, сбрасывать их пока не буду, потому что может сбросить самообучение. И надо будет ждать, пока обучится диагностика по пропускам. Мне этого не надо, поэтому буду ждать. Вот 60 градусов, еще чуть-чуть подыму. Сам пока буду следить и по сканеру за пропуском воспламенения. Счетчики, влияющие на токсичность. Датчик кислорода уже начинают работать. Первая лямбда. Ну, тут уже фиксируется пропуск в 4 цилиндре. Но это за текущую поездку. Пока на это не обращаем внимания. Вот они, счетчики, на которые смотрят. Пока нули.
В общем, прогреваю двигатель. Сворк у меня пока на паузе. Ждем. Такой интересный двигатель. Здесь оказывается свои стоят свечи зажигания, полнки. Говорят, как на Рено. В данном случае производство Бриз. Не знаю, сколько они должны по регламенту ходить. Нет, еще грею мотор, температура только 70, надо догреть повыше. Но посмотрел в камерам, там действительно есть ошибки по пропускам. Я же говорю, что-то на утро. И причем пропуски идут по 3 цилиндрам. Первые, вот они. Я их даже пока не стал стирать, ошибки. Ну, я же чувствую, она не так уже едет. Вот они идут в первом, в третьем и в четвертом. И в третьем даже были пропуски такие, когда был уже отключалась форсунка, был запрет топливоподачи. Да, она да, вот такое и потом доходило, поехала. Да. Поэтому я предполагаю, что это все-таки из-за газа. Скорее всего, мы это не из зажигания увидим. То есть надо было в этот момент, когда плохо все было, переключиться на бензин и попробовать поездить, посмотреть, будут ли пропуски на бензин. Если на бензине все хорошо, то это 100% газ. Да, на бензине все хорошо. Ну, значит, так оно и есть, я предполагаю. Я же на этой машине газ не настраивал, да, поэтому да. Пока сбрасывать их не буду, потому что если ошибки сброшу, то машину надо будет еще самообучиться на самодиагностику. Просто грею, жду температуру вот здесь ближе к 80. И уже все у меня готово. Хотя примерно. Так. Уже все готово. Сейчас проведу тест, и он нам покажет, есть ли там проблемы по зажиганию. Все-таки газ. Я так и тоже. Нет, здесь сейчас мы догреем, здесь кое-что, солнце светит. Прям нехорошо, да. Вот здесь сейчас запись включу. Вот она сейчас уже на газе работает, переключилась. И чтобы отследить, как плохо или хорошо работает газовое оборудование, надо найти коррекции. И вот напряжение по датчику первого кислорода. И заданный коэффициент лямбда 1, а нас нужно посмотреть коррекции, регулировки. Ну вот, он обедняет. То есть сейчас на холостом ходу идет обогащенная смесь. Но пока ничего говорить еще не стоит, потому что рано, еще не прогрелась. Вот, предположим, ну, я сейчас не подключился к газовым оборудованием. Сейчас я включу бензин там с кнопочки и посмотрим, что тут произойдет. Наверное, я даже сейчас газ подключу, потому что, чтобы не бегать. Так, а тут кнопочка-то где? А вот она. Вот. Ну, выключил я газ. Наоборот, выключил. И мы видим, что коэффициент коррекции ближе к единице. То есть коэффициент сейчас стал лучше, чем на газе. То есть газ, точка холостого хода богатенькая, богатая смесь. Наоборот. Да. Захлебывается. Не сказал бы. Поэтому пока выводы рано делать. Машина еще не прогрелась. Обычная рабочая температура у современных машин это уже ближе к 90 идет. Ну, мы хотя бы до 85 догреем, а потом будем смотреть. У меня она держит 83 вот так вот. Ну, холодно, да, потому что так и будет держать. Даже 7 с чем-то бывает. Так, я, наверное, сейчас... Хотя нет, мы сейчас сделаем тест на бензине, а потом на газе. Хорошо, опять можно провести тест. Начинаем. Нажимаю пуск. Это у меня эффективность работы цилиндров, дис. Это будет газ первое. Сейчас убедиться надо, что она на газе. Нет, она на бензине, поэтому я перехожу на здесь получится бензин первое. Нажимаем сохранить. Автоподстройка прошла плохо, поэтому я повторяю. Пуск. Вот со второго включения автоподстройка прошла нормально. Все, иду делать, газовать по методике теста эффективности. Единственное, что у нас включился вентилятор, придется подождать.
Я, наверное, сделаю стоп. Дождусь выключения вентилятора. Так, о чем я хотел сказать. Так как здесь электронный дроссель, а с машиной, с двигателем все исправно, я не буду пытаться здесь добиться информации о компрессии. Меня интересует именно система зажигания. Так, вентилятор выключился, нажимаю пуск. Еще раз по этой же осциллограмме. Все, запись пошла. Мне надо сделать несколько резких перегазовок и потом провести одновременно два теста. Сначала плавная перегазовка до 3,5. Несколько секунд выжидаю и делаю резкие перегазовки. Да, на электронном дросселе не так просто это сделать. Реакция очень медленная. Ну и еще разочек. И на виногушу мотор. Все. Это был у нас бензин. Нажимаем стоп. Вкладка эффективность. Анализ. Так, ну, на холостом ходу плоховато отработал второй цилиндр. Меня интересуют большие перегазовки. Особо вопросов нету никаких. За исключением того, что у нас на холостом ходу что-то плоховато работает второй цилиндр. Это мы посмотрим позже, что случилось. Сейчас запускаю, перевожу на газ. И смотрим, что будет на газе. Запустил. Смотрим, сканер соединился, все, идет. Батарейка подсела, надо торопиться. Немного осталось у меня. «29 минут», хорошо. Перевожу на газ. Тяжело перешло. Пуск. Не поддается. Почему делаю? Ну хоть с этой машиной меня не пугает. Газ Я не один. знал, что ты, ну, как бы там и то, и газ настраиваешь, и как сказать. Я где уже работы больше было, чем меж машин делал. Я буду газовать, не надо пугаться, так по методике положено. Хорошо. Так. Эта машина мягко газует, не как там. Раз. Да, вот в начале именно. Да, я заметил. Я сейчас сделал на бензине, этого не было, а на газе вот она проскочила. Да. Вот она, понимаешь, на газе. Хер его знает, что за Это хорошо, что было, потому что, значит, возможно, я сейчас это увижу по программе. Ну да, увидел. Увидел? Да. Дай бог. Увидел и... Ну, здесь на бензине плоховато работал второй цилиндр на холостом ходу, но пока вопросов к нему нету, почему плохо. А здесь именно вот эта вот последняя перегазовка, вот этот, у нас произошел сбой по третьему цилиндру в системе зажигания. Как раз высоковольтная часть зажигания дала слабину,
в этот момент. Возможно, было резкое объединение смеси, а это происходит в момент нажатия, и искра не справилась, чтобы поджечь газ. Поэтому, да, тут заметно. Именно третий цилиндр, вот он очень хорошо у осциллограмма поймала. Ну и теперь я параллельно проведу второй тест, потому что записывал одновременно два: эффективность и зажигание. Второй тест здесь надо указать нам. То есть свечи нормально работают? Нет, не могу пока сказать. Не можешь. Я просто могу сказать, что это сбой именно в системе высоковольтной части, а это может быть свеча, может быть провод. Поэтому будем сейчас смотреть. Так. Я же говорю, ну что-то, ну как бы она недавно, ну как, ну с нуля же не, она так ехала, новая, другая была машина, поэтому, ну что-то ж не с электронной педалью там. Выбираем вот эту кнопку. Рассчитанные параметры в виде линейных графиков. Так вот, сверяю графики. Осциллограммки расположу друг над другом. Теперь убираю все, что не нужно. Видно, что программа видит нестабильные работы. Третий, четвертый, три. Ну, в общем, во всех цилиндрах есть какая-то беда. Закрою все, что мне сейчас не нужно. И меня интересует последняя прогазовка, что тут произошло. Вот этот момент. Теперь покадрово добавляю, чтобы поймать. Вот он. Вот на третьем цилиндре. То есть момент пробоя искры. Искра куда-то делась. Но в камере сгорания ее нет. Еще один. То есть два такта были с пробоем. Мы посмотрим. Ну, вот она есть и на второй прогазовке, но тест эффективности этого не заметил. А ну-ка посмотрим, заметил ли он это. Нет, не заметил. Да. То есть вот так вот по двум тестам можно высмотреть, выследить, где есть проблема и как она выглядит, с чем связана. Так, третья перегазовка резкая по циклам. Здесь ничего не заметно. А ну-ка вперед еще. Как ни странно, на втором цилиндре у нас напряжение пробоя меньше всех. Возможно, там лучше всех меньше сопротивления на бронепроводе. Ну и вот сюда на последнюю перегазовку, где у нас произошел этот сбой. Вот он, раз, два цикла. На буквально двух циклах произошел сбой. Кстати, время горения. Так, ну, у меня приехал человек, пауза. Вот такие свечи тут установлены тоненькие. Шестигранник под ключ на 14, керамика тонкая, а вот этот наконечник такой же, как у стандартной. Резьба удлиненная. Ну, двухконтактная свеча, но зазор свечи, искровой зазор большой. Сейчас выкручивал на третьем цилиндре, там было еще больше. Я решил на всех выкрутить. У меня есть щуп, вот щупом скорректирую зазор на всех. Ну а там владелец будет принимать решение, менять ему. Сегодня у нас 2 января. Не факт, что сегодня найдется. Так что... Так. Итак, в чем же была проблема на этой гранте? А проблема была в том, что на свечах увеличился искровой зазор. То есть сейчас здесь он уже меньше, я его уже уменьшил. Но выгорел, электроды выгорели. Тем более владелец сказал, что проездил на этих свечах более 30 тысяч километров. И он уже сам был готов их поменять. Но так как это был выходной день, мы сначала уменьшили зазор до миллиметра.
вкрутили обратно. Но уже появилась другая проблема в свече первого цилиндра. Свечи я местами не менял. Сейчас они здесь уже перепутаны, но проблема уже оказалась в том, что искра начала пролетать между изолятором, вот здесь, потому что свеча не выдержала вторичного закручивания, извлечения из головки. Резьба здесь длинная, а свечи тоненькие, изолятор тоненький. В общем, она не выдержала, и получается, вот тут вот где-то на изоляторе уже получила повреждение. Сейчас руками показать я не смогу, но когда их выкручивали из головки, видно было, что, точнее, когда они были закручены в головку, видно было, что изолятор шевелился. То есть уже ничего не оставалось, как свечи поменять на новые. Владелец нашел, у кого их купить в тот же день, получается. И мы закрутили вот такие свечи. Это энгельские свечи российского производства, получается. Ну и заодно поменял он высоковольтные провода на новые. Такая у владельца привычка вместе со свечами менять и провода. И хотя сами провода прозванивались, вроде ничего, неплохие. Ну, раз владелец решил менять все, значит все. Так, по итогу, получается, Гранта перестала троить, сейчас работает нормально. Но на этом двигателе нужно отрегулировать газ, потому что смесь газовая там все-таки бедная. До этого мы еще не дошли, еще займемся в будущем. Ну, а пока все, двигатель работает хорошо. Позже настроим газ.